Да, да. Уважаемый, хочу сказать, вот 10 месяцев назад мы приступили к своим обязанностям. Первое, что было, это встреча с губернатором. И первый вопрос, который мы поставили, это вопрос по земле. Как муниципальное образование города Орел есть земли города Орланир? Губернатор. Сказал, да, как-то нехорошо, рассмотрю этот вопрос. десять месяцев прошло, вопрос не рассмотрен. Это одно. Второе. Все претензии, которые были нами направлены мэру непосредственно, что э, не работают сотрудники аппарата. Э, он, я так считаю, обратил внимание, уволил зама свою, поставил злобин, я считаю, очень хорошо справляется с обязанностями тут упрекнуть нельзя мэру что замену достойно сделать мы говорили что плохо работает УКХ мэр обратил внимание сменил там руководителя сейчас мы обратили вот вчера непосредственно было у нас собрание по наказам избирателя работа я считаю идет нормально какие претензии к мэру в таком случае, я думаю что они все не обоснут и самое основное что весь город будет о том, что э, деньги, выделяемые на 450-летие, э, возможно, будут разворованы. И препятствием в этом является Софьянов, который, возможно, не даст разворовать эти деньги. А мы У нас нет ни одного факта, что Софьянов вор. Кто-нибудь может об этом сказать? Нет. Поэтому я считаю, что все претензии, они надуманы Судом не подтверждены И мы не имеем права Производить здесь судилище Это раз Теперь я у депутатов хочу спросить Кому-то Кому-то кому говорил, никто время будет мало Виктор, Виктор Абон, никто. Вот. В таком случае у нас нет основания Его снимать, <свят> отзывать И теперь я хочу спросить у депутатов В течение января месяца Кто-нибудь из вас проводил собрание? Поднимите руки, кто провел в январе собрание с избирателями? Нет, никто. Я вам скажу, я проводил собрание у себя на округе. Повестка дня была удалить Софьянова с поста мэра. У меня не было единогласия моих избирателей. А мы все-таки избраны народом и должны были с ними посоветоваться. А не вести здесь колуарные какие-то игры. Вы торговали себе. Я считаю, что эти пакетные соглашения, которые происходят между фракциями «Единая Россия» и коммунистами, они идут не во благо наших жителей города Орла. И поэтому вы, торговая себе должности, вы предаете жителей города Орла. Ведутся переговоры. Татьяна, На какой, какой, какой основании? Не перебивайте! Не перебивайте! У нас кто? серьезный вопрос. Сидит, Отстранение ночью. мэра. Игорь Николаевич, я вам делаю замечание. Я да. прошел за... коммунистом, И... а перешел к Гадиаросу. Я никогда не Игорь. был коммунистом, Затей хочу сказать. Я вам. Вам. был во фракции коммунистом. За этичные высказки по отношению к коллегам. Еще одно такое высказание, да, я Я хочу сказать, что мы не судилище. И судить Софьянова мы сегодня не должны. Mm -hmm. Он законно выбранный э, мэр. За него голосовал народ так же, как и за нас. Если сегодня губернатор внес такое предложение mm -hmm. по Софьянову, завтра внесет такое предложение mm -hmm. по мне, по Петрову, по Федотову. Mm -hmm. Не сомневайтесь об этом. Спасибо.